Всем привет! Продолжаем играть в Morrowind. Нахожусь я на Вороньей скале. Ничего не делал вне записи, просто добежал сюда. Забираем наших ребят. И отправляемся мы к скалам. Доложить о задании. О выполнении задания. Так, смотрим, что у нас тут по прочности. Надо бы перепризвать его. Этот лук. Давайте для надежности сделаем вот так. Чтобы он точно пропал из инвентаря, потому что я тут видел, что... Так, где? Вот она, рубашка. Также нужно, наверное, зарядить катану. Мы тут нахватали душонок мелких. Сделаем перезарядку. Пусть и слабенькую. Щетина спин. Сприган. И три... А, драугры в великий камень пошли. Ни хрена себе, блин. Ну ладно. Значит, у нас 6 камней. Берем еще 4 из запаса, чтобы был десяток для ровного счета. И отправляемся. Вернул я ему катану? Нет, конечно. Сохранимся. И нам нужно пердолить аж через всю карту почти. Вот сюда. Причем по тем местам, где мы еще с вами не были. Так, это у нас кто? Это у нас обычный берсерк. Не будем отвлекаться на медведей. Радиус агро у них небольшой. Сприган тоже меня вроде не видит. А вот щетина спин, конечно, сагрился плотно. Ну и медведиком не побрезгуем. Он прямо на пути стоит. Да, минус нашей команды то, что придется перемещаться вот с такими вот остановками. Но благо в этот раз все гораздо удачнее складывается для нас. Тут я вижу пещеру какую-то, в нее мы обязательно заглянем. Скорее всего, я в ней еще не был. Отлично. Сохраняемся и заходим в пещерку. Так, это скорее всего тоже какая-то квестовая локация. Да, эта подруга сейчас начнет плести тут интриги. Ну давайте поговорим. Только мой, ты понимаешь меня, мой! Эта шлюха Эрна заплатит за все. Мой муж Бранд ходит налево у меня за спиной к этой шлюхе Эрне спокойной. Я люблю своего мужа, он для меня все, и эта Эрна лишает меня самого ценного, что у меня есть. Я хочу, чтобы она была мертва. Но я не умею убивать. Ты поможешь мне в этом. Ты будешь хорошо вознагражден, конечно же. Блин, ну мне это не нравится. Я не буду брать это задание. Ну тут она, конечно... Так, брать у нее, по-моему, нечего особенного такого. Поэтому нет, не хочу я заниматься такой херней. Все-таки у нашего Бретона есть принципы. В кои-то веки. Так, тут у нас снова живность в большом количестве. Хорошо агрятся на наших компаньонов, это радует. Переключился на стрелы с уроном молнией. Волка тоже захватим. Но медведи живучие здесь, конечно. Это чумной волк. Ну-ка, сколько у него душонка.
Ну, кстати, чумной волк не такой уж крупный по размеру души. Так, продвигаемся. Тут этих чумных медведей как говна. За баней, как говорится. Разговорчивый какой, а? Ох, ах. Молодец. Вот интересно, кто больше наносит урона. Аргонянин или Редгард? Но я думаю, что пока у Редгарда есть заряды в биче, то Редгард. А когда заряды заканчиваются, то, скорее всего, Аргонянин. Так, какой-то берсерк с молотком. И причем на меня сагрился. Смотрите, какой наглый. Давайте-ка мы применим здесь невидимость. Меня видит. Он, гад, меня видит. Как так-то? Я же, блин, под невидимостью. Ладно. Привлекаем паралич. Готово. Сохраняемся. Еще один берсерк. Реклинги стали появляться. Так, хорошо. Пошло очень хорошо. Бандитов бы еще попробовать. Дохлый Хоркер, что ли? Вон стоят бандиты. Не знаю, стоит ли связываться. Но давайте сохранимся и попробуем. Все же интересно, как наши ребята проявят себя. Если не прибежит опять чумной медведь, я, конечно же, ухожу в невидимость. Скорее всего, они меня видят. Но не все. Так, и сагрились они почему-то на Аргонянина. Это очень странно. Но у него есть зелье, если что. Я не думаю, что он сдохнет прям так резко. Да, вот зелья пошли в ход. Ну, неплохо, смотрите, уложили двоих. Третьего парализовали и тоже уложили. Ничего интересного у них тут нет. Зачем-то зелье паралича ему положили. Стальная дайкатана бесполезная для нас. Волчьи всякие доспехи. Бомжи, как я и говорил. Просто бомжи. Так, а вот этот не сагрился почему-то. Давайте. Так, ну и прибежала поддержка тут. В виде щетина спина. Без проблем положили всех бандитов, я считаю. Вот эту булаву, пожалуй, я заберу. Это какой-то главарь, видимо, здесь был. Возможно, и уровнем повыше. Ничего ценного они тут не охраняли. Лодка только, которая нам без нужды. Сагрим медведика. А почему Хоркер дохлый? Кто его замочил? А нет, он не дохлый. Он отдыхал. Я не видел такую анимацию, кстати, у них раньше. Вот это вот. Тюленчик такой. На отдыхе. И главное повернулся, смотрите. Хоп, такой поворачивается. Что тебе надо, типа? Че пришел? Забавный. Так, но щетина спина мы упустили, к сожалению. Ладно. Ладно. Наша гоп-компания в сборе. И не отклоняясь от маршрута, идем на северо-восток. Медведики далеко, отвлекаться не будем. Идем по прямой. Так, Алч еще отстает. Давайте его пока отзовем. Сохранимся. Да, наверное, щит
придется мне таскать самому. Где он? А это, скорее всего, чувак невидимый, потому что здесь место квестовое. По-моему, да, здесь протекает одно из заданий. И чувак, конечно, типа сагрился, но ложно сагрился, не по-настоящему. Так, по-моему, кончились у него заряды. Давайте посмотрим. Да. Перезаряжаем. Так, ну и мелочь вот эту тоже используем. Полностью зарядили ему катану. Также перепризовем лук. Прочность у него не очень большая. Ой, хотел схватить лук. Поэтому вот так придется делать. Но он все равно остался, видите? Придется вот так делать все время. Надевать и снимать эту... Снимать, вернее, и надевать рубашку. Ну, в общем-то, мы уже видим поселение. А вот и наездник первый. Восстановим ману. Стала она расходоваться значительно скромнее, чем было до этого. С призывами алчущего, в частности. Давайте посмотрим, как они справятся с ним. По-моему, паралич, он особо на него не работает. Но, по крайней мере, урон от стрел он не отражает. Ну, смотрите, насколько быстрее, насколько это эффективнее. Что у него там по душе, я забыл. Ага, как обычный реклинг, по идее. Так, здесь вот стоят ребята. И вот эта Эрна спокойная, которая по заданию как бы должна была быть устранена. Я бы хотел, чтобы ты познакомился с Эрной. Мы любим друг друга любовью, которую моей жене никогда не понять. Да, уж твоя жена все поняла прекрасно и уже, видишь, план составила даже. Но мы в этом участие не принимаем. Давайте сагрим тоже его. Блин. Нужно аккуратно агрить, чтобы мне самому не прилетело. И уходим в невидимость. Он меня видит, сволочь. Отлично. Сохраняемся. Так, здесь я уже был. Да, сюда нам пока не нужно. Нам нужно наверх. В деревню. Алчущего пока отзовем. Так, ребятишек оставим здесь. Постоять. Оно что-то хочет. Что оно спрашивает? Сохранимся. И наведаемся к шаману. Вот он, его домик с фигуркой. Доложим о выполнении. Я могу сказать, что ритуал завершен. Эта земля стала опять единой. Ты слышишь это в деревьях? Ты слышишь умиротворяющие звуки живой природы? Ты сделал великое дело. К счастью, пока что деревьев и их звуков я не слышу. Все, что и так, про единство, это я уже понял. А насчет дальше-то что? Давайте посмотрим. Ритуал даров. Надеюсь, тебе это не доставит. Так, испытание верности. А, к клыку сердца, не к шаману. Ошибся. Бежим к клыку сердца. Только сохранимся сначала. И что-то у меня не восстанавливается, кстати, выносливость. Ну, в смысле, запас сил. Пояс я отдал. Кольцо. Кольцо снял. Ну, давайте кольцо наденем. Азуры. Мне было приказано провести
провести обряды, необходимые для восстановления силы скала. Что ты сделал? Я сделал. Почему приказано-то вообще, говоря? Что это за приказания такие тут раздаешь? Ты завершил ритуал даров. Я восхищаюсь тобой, чужеземец. Но еще многое предстоит сделать. Ты доказал свою верность скалам и удивил меня. Традиции требуют, чтобы ты взял эту булаву Айвара, каменного певца. Это сокровище скалов, и мне не очень приятно отдавать ее чужаку. Но все же ты заслужил ее. А сейчас пришло время тебе доказать свою мудрость. Хотя я верю, что твое сердце может быть со скалами, твой разум также необходимо испытать. Поэтому я хочу, чтобы ты расследовал преступления. В это дело вовлечены двое скалов, и твои действия могут определить их судьбу. Энгар, Ледяная Грива, был обвинен в воровстве. Его обвинитель, Ригмар Полурукий, утверждает, что Ледяная Грива украл меха из его дома. Эти меха были действительно найдены в доме Ледяной Гривы. Скалы считают подобное очень серьезным преступлением. Мы мало имеем, и каждому дается по его потребностям. Наказанием за такое преступление может быть либо изгнание, либо жертвоприношение волкам. Ледяная Грива без сомнения выберет волков. А теперь поговори со скалами, выясни по этому делу все, что сможешь, а затем доложи о своих находках мне, чтобы виновный мог быть наказан согласно закону. Хороший воин, но он умный человек и ценный член сообщества. Обвиняется в краже. Ну, здесь мы примерно помним, да, о чем идет речь. Давайте поговорим. Вот он, по-моему, стоит полурукий. А, нет, это Ледяная Грива тот, как кто раз. должен быть моим судьей. Что ты хочешь спросить у меня? Я знаю, в чем обвиняюсь, и я знаю, что это ложь. Мне не нужны меха Ригмара. Я сказал, и я воин. Свою честь и честь скалов я ценю выше своей жизни. Но я вынесу эту несправедливость, как подобает воину, с достоинством. Дурачок, короче. А полурукий у нас живет, по-моему, вот здесь. Да, давайте с ним тоже поговорим. Я не могу понять, зачем он вообще сделал это. Мы, скалы, выделяем каждому согласно его потребностям. Если Ледяной Гриве были нужны меха, они были бы предоставлены ему. Но вместо этого он украл их из моего дома. Это трудно объяснить. Мне очень жаль его милую жену, которая останется одна денешенька. Какой ты заботливый. Так, про жену мы узнали, это уже хорошо. Воровство Энгара Ледяной Гривы. Расследую. Так, ничего у него тут такого интересного и компрометирующего вроде бы нет. В сундуках стандартное все. Так, а где у нас жилье этого Ледяной Гривы? Я что-то не очень помню. Давайте пробежимся. Что привело тебя сюда, Бреттон? Ты что можешь сказать? Обвинения, которые Ригмар выдвинул против Энгара Ледяной Гривы, ужасная ситуация. Он мужественный воин, а не вор. Любой скал скажет тебе это. Любой, кто скажет что-нибудь другое, лжец. Он всегда был мужественным и честным. Даже представить невозможно, чтобы он был способен на такое преступление. Так, этого не очень любят. Странно. Такой снег. Кстати, подождите-ка. Чем может быть полезен тебе кузнец? Доспехи, оружие или... Да, может, 2500. просто поговорить? 2500 у него монет. В принципе, можно ему... Че я пошел-то? Можно ему сбагрить. Сбагрить, давайте. Сначала повысим отношения. Элемент прокачки. Чем может быть полезен тебе кузнец? Доспехи, оружие Так. или... Может, ты хочешь просто поговорить? И поговорить тоже, видишь, мы с тобой и поговорили, и поторговали. У меня вот есть на продажу. Но это мы продавать не будем, 50 тысяч. У меня есть на продажу вот этот кинжальчик. 1000 монет он стоит. Он его берет за 750. В общем-то, булаву, конечно, он не сможет у нас купить. Ну, давайте, не знаю, за 1500.
Отлично. Кинжал он не экипирует. Смотрим дальше. Вот, хижина ледяной гривы, вот его жена, собственно говоря. Давайте ее расспросим. Энгар не мог сделать ничего подобного. Он человек чести, и нам ничего не нужно. Я не могу представить, что могло заставить Ригмара выдвинуть такое обвинение. Возможно, он завидует моему мужу, и эти обвинения должны опозорить его. Он был моим хорошим другом до этого обвинения. Мы проводили, некоторое время вместе. А теперь он решил разрушить мою семью. Ты тот, кто должен расследовать преступление, в котором обвиняется мой муж. Странное Чем лицо. я могу помочь тебе? Босиком, в перчатках, в шубе и босиком. Ладно. Где-то здесь должна быть записка. Вот она. Здесь он признается в своих чувствах. Забираем эту записку. Тут книжка обучающая, но просто так мы ее не сможем подобрать. Дневник дополнился. Показать записку Ризе и поговорить с ней об этом. Давайте так и сделаем. Записку я нашел. Ты нашел письмо, да? Да, это правда, мы с Ригмаром были любовниками. Впрочем, недолго. Но он все никак не мог отстать от меня. Я боюсь, что он затеял все это, чтобы избавиться от Энгара. Ты должен остановить его. Мой муж хороший человек и не заслужил такой судьбы. Так, дневничок дополнен. Обсудить с Ригмаром. Обвиняется мой муж. Чем я могу помочь? Да ты уже все сделала, все, что могла. Сказал бы я, но все-таки нас смотрят дети. Как я понимаю, ты расследуешь воровство Энгара ледяной гривы. Долго ты говоришь. Ты нашел письмо, но почему? Это возмутительно. Я никогда. Я всего лишь хотел эту женщину. Но почему этот идиот выбрал волков? Он мог бы просто уйти. И она, и я могли бы жить счастливо до конца своих дней. Ты знаешь о моем преступлении, и я знаю, что ты должен сказать об этом клыку сердца. Тогда давай, пойдем к нему, и я приму свою судьбу. Прям пойдешь со мной? Серьезно? Ну давай. Кстати, какой у него уровень, интересно. 40-й, уровень. Ученый и точка. Ученый и точка. Прям в духе времени. Ты должен был расследовать Да, преступление. должен. Ты сделал это? Сделал. Смотри. Итак, Полурукий сочинил эту историю о воровстве? Из-за женщины? Клянусь создателем, это не останется безнаказанным. Я думал, он скажет, клянусь создателем, он идиот. Согласно традициям скалов, лживые... А еще, кстати, называли его умным, вот этого вот Ригмара. А он дурачок на самом деле. Так, значит, лживые обвинения караются точно так же, как и преступление, обвинение в котором было выдвинуто. В нашем случае наказание может быть либо изгнание, либо жертвоприношение волкам. Вердикт должен вынести ты. Полурукий должен быть навсегда изгнан к скалами, или он должен быть скормлен церемониальным волкам. Я выбираю волков. Значит, волки, ты проявил милосердие, позволив ему умереть с честью. Возможно, все же ты не лишен мудрости. Выведи заключенного наружу, чтобы он мог принять свой приговор. Шаман вызовет Каин Лорнов, чтобы они совершили казнь. Но сначала прими этот знак. Это маловероятно, но возможно ты тоже похож на волков, которых мы чтим. Шлем волчьего сердца. Давайте посмотрим. Постоянный эффект, кстати, увеличение ловкости и навыка краса. Но я думаю, что он подойдет нашему аргонянину. Красться ему некуда, а вот ловкость повысить было бы неплохо. К сожалению, он по броне, конечно, гораздо хуже, чем стеклянный-то шлем. И, возможно, 5 пунктов в стеклянный шлем бы влезло. Давайте дадим ему выбор. Да, выбор очевиден. Этот шлем ему не нужен. Ну пусть пока потаскает, потом я у него заберу. Так, ну а здесь совершается ритуал. Уже без нашего участия. Вот волки.
Сейчас он туда зайдет, и они его сожрут. Оружия у него нет, как видим. И, в общем-то, ничего ему не светит здесь. Закроем, чтобы они случайно не выбежали. А, но они пропадают, да. Так, что нам нужно? Доложить, наверное, или как-то. Сохранимся. Что дальше-то делать? Ты отлично поработал. Ты показал всем свою верность и мудрость. Но есть еще кое-что, что я потребую от тебя. Теперь ты должен доказать свою силу воина. Я хочу, чтобы ты отправился к озеру Фьялдинг. Я отмечу его на твоей карте. Найди Корста Ветроглазого, который уже ушел туда. От него ты получишь дальнейшие инструкции. Ищи его на северном берегу озера. Блин. Даже вот со Шлендерами было не так сложно. Отправляемся. Сохраняемся. Северная часть озера. То есть в ту сторону. Так, подожди-ка. Озеро Фьялдинг. Северная часть. По идее, отсюда мы могли бы его увидеть. Что-то его знает. Я не помню, где он стоять должен. Нам придется бегать искать. А тут вот ребята уже. О, смотрите-ка, какой огонек загорелся. Так, это у нас берсерк. Щетина спин и реклинг. И на меня главное агрится. Паразит. Ну давайте призовем. Отлично. Выбираем его пока что. Сохраняемся. Смотрим. А вот он стоит. Все правильно, на северной части. К северу, вернее, от озера. Ты прибыл. Наступили странные времена. Да уж, конечно. Такая жуть. Так, я не знаю, какая магия способна вызвать такое волнение на озере, но ты был послан сюда, чтобы доказать свою силу. Огонь из воды, огонь изо льда. Это очень странно. Клык сердца полагает, что причиной всего этого является владыка Драугров, который живет под этим озером. Но я не уверен в этом. Я очень боюсь, что это может быть очередным знаком пророчества Кровавой Луны. И молю Создателя, чтобы это было не так. Это древнее пророчество, и я надеюсь, что оно не более чем миф. В нем говорится о времени, когда Луна над нами становится кроваво-красной, и на Землю вступают волки, которые ходят по земле как люди. В этом пророчестве говорится и о других знаках, которые предшествуют Кровавой Луне. Но их не так легко интерпретировать. Давай поговорим об этом в другое время, а пока ты должен доказать свою силу. Под этим озером находятся ледяные пещеры. В одной из этих пещер ты найдешь Аэслипа, владыку Драугров. Клык сердца полагает, что именно он ответственен за волнение на озере. Насколько я знаю из преданий, Аэслип когда-то был грозным магом, который погряз в некромантии. В результате махинации с этой черной магией он сделался Драугром, но он сохранил большую часть своей невероятной силы. Ты должен убить это существо и, возможно, положить конец его безумию. Но будь осторожен при выполнении этой задачи. Вся эта ситуация кажется мне странной. Мне тоже. Но нам придется нырять, видимо, туда. И я вот не совсем уверен, как наши ребята справятся. Так, пока что я не вижу, где там... Ага, вон. Уже видно вход. Блин, водное дыхание надо как-то на них наложить. У меня вроде был предмет, но, по-моему, я его выложил. Давайте поищем.
А, вот, на 106 секунд. Это у нас кольцо Ихтиандра. Значит, кольцо Азуры пока снимаем. А кольцо Ихтиандра надеваем. Сохраняемся. И заныриваем. Да, и на себя тоже водное дыхание бы неплохо было бы наложить. Так, а вот он сразу... Но это вряд ли Айслип сам. Это, скорее всего, просто Драугр. Поэтому мы с вами вызываем Алчущего и уходим в невидимость. Так. Столпотворение небольшое тут у нас. Да, это обычный Драугр. Сохраняемся. И движемся. Шут его знает, куда тут идти, я не помню. Давайте пробежимся везде. Еще один Драугр. Сагрился почему-то на Аргонянина, а проигнорировал Ридгарда полностью. Паралич на них не действует, как видим. Поэтому я, пожалуй, уберу Алчущего, чтобы он тут толпу не создавал. Не забываем сохраняться. Рельеф местности сложный, а здесь тупик. И трупик. На трупике копье егеря. Совершенно для нас бесполезное. Хоть так используем. Да, ребятки наши, видите, застревают. Если бы не телепортация, то бы нам пришлось тяжело с передвижением. Так, смотрим дальше. Запас сил у меня, кстати, плохо восстанавливается. Это потому, что я снял кольцо. Блин, куда идти? Шот его знает. Опять лабиринт. Причем лабиринт совершенно пустой. По сути. Так, а это он что, звездочки опять кидает? Ну, что-то они как-то бесполезны. Я их взял, конечно, на пробу. И все они должны быть зачарованы, должны наносить какой-то урон. Именно магический. Но это ни хрена не работает. До этого мы также видели, он на кого-то еще использовал эти звезды. И тоже без толку. Значит, звезды больше не закупаю. Хотя у них урон неплохой сам по себе. Гораздо больше, чем у стрел. У него стрелы, что ли, закончились? Не пойму. Но я зато вижу, что закончились заряды у меча. Поэтому используем заключение. Жестко стали дамажить. Но здесь мы особо ничем не поможем, разве что Дримору призвать за компанию. Дриморы неплохой топорик эбонитовый. А этот плотно перешел на звездочки, мне это не нравится. Жесткий Драугр оказался. Так, а что ты? Что случилось-то? Стрелы... А, у него стрелы закончились. И звездочки скоро закончатся, друзья. И он перейдет, скорее всего, на кинжал. Который тоже, кстати говоря, требует перезарядки. Давайте это сделаем. Тут аж 200 у него. 200 зарядов. Неплохо. Это неплохо. Так. Возвращаем кинжальчик. Ну и меч тоже перезарядим. Так, Сприган, Драугр. Неплохо. Ну и все. Пока что так.
Это мы возвращаем. Что у нас тут по камням? 9. Берем 1. И вот этих вот берем 9. Большой расход больших камней получается. И полностью мы израсходовали. Я думаю, что все лучше забрать, потому что много медведей попадается. Да и эти тоже. Ну, пока так, ладно. Сохраняемся. Волчок. Сейчас укусит нас за бочок. Быстро он израсходовал стрелы, откровенно говоря, я так как-то даже не рассчитывал. Но я привык, что я сам всегда пользуюсь стрелами и стараюсь их извлекать из тела. Обычно, когда ты играешь прокачанным лучником, много стрел не нужно, на самом деле. Плюс еще забирая с тел. Кстати, мы, может быть, тоже могли бы их забирать. Ну-ка. Нет. Ни звездочек, ни стрел. Я не вижу. Это какой-то выход, что ли? Тут трупик. Очередной бесполезный. Так, а это логово Айслипа. Давайте подождем. Так, и заходим. Опять какой-то лабиринт. Опять какой-то лабиринт гребаный. Лабиринт и тупик. Слепота на 10 секунд касанием. Нет, пожалуй, я это брать не буду. Ну, а соленый рис возьмем. Он полезен все же. Хоть у меня его и много. Так, ну чё за лабиринты? Я не понял. Где? Сам. Ага, вот он здесь, значит. Заключение применяем. Я не помню, есть у него душа или нет. А, с ним же можно поговорить, точно. Ты либо очень мужественный, либо дурак, раз вошел в это место, Бретон. Но я чувствую, что в тебе есть частица мудрости, возможно. Я мог бы убить тебя на месте, так как ты отрываешь меня от моей задачи, но в этих пещерах есть более опасные вещи, чем твоя бедная душа. Я в этих пещерах уже много веков. Драугры, которых ты встретил в этом месте, мне не родственники. Это безмозглые создания, которыми движет только жажда живой плоти. Моя же история совсем другая. Я когда-то был магом народа, который называет себя Скаалы. Я был очень силен, смертный. Моя сила была выше их понимания. Но я сбился с пути. Я погрузился в черную магию, стал изучать пути некромантии. Когда это было обнаружено, я был изгнан моим народом. И вот, бредя в одиночестве, я наткнулся на это место. Я продолжил изучать пути живой плоти и энергии, оживляющей ее. Я стал вызывателем, я общался с Даэдра, прям как я. Именно тогда я узнал об их махинациях, их планах уничтожить мой народ. Группа иниевых Даэдра устроила себе логово глубоко в недрах этого острова. Я думал сначала, что это была моя вина, но я как-то вызвал этих демонов, но это было выше моих возможностей. Я понял, что они собираются уничтожить всю жизнь на этом острове, уничтожить мой народ и все, что мне дорого. Я знал, что я должен действовать. Я пытался предупредить мой народ, но они не слышали моего голоса, как будто я был мертв. Поэтому я использовал магию, чтобы возвести в глубине этого льда барьер, достаточно прочный, чтобы сдержать Даэдра и не дать им захватить этот остров. Барьер устоял, многие годы я поддерживал его целостность, но я старел. И я знал, что моя смерть будет означать конец всей жизни на Солсхейме. Моя жизнь нуждалась в продлении, поэтому я использовал свои знания черной магии и превратил себя в существо, которое стоит сейчас перед тобой, в Драугра, поедателя плоти.
Но моя жизнь стала вечной. Я мог поддерживать целостность этого барьера, чтобы мой народ мог выжить. И теперь появился ты, чтобы убить меня, возможно. Может быть, у тебя и достанет сил для этого, но, возможно, перед тобой здесь стоит более высокая цель. Сразись вместе со мной, Бретон. Вместе мы сможем уничтожить этих тварей и отправить их назад, откуда они пришли. Я опущу барьер, и мы очистим землю от этой заразы. Я, честно говоря, забыл вот про эту часть задания. Что-то я шел с уверенностью, что мне нужно его завалить, потому что я помню, что у меня всегда было кольцо Айслипа. Друзья, вот идут годы, и такие вещи забываются. Но давайте с ним вместе пойдем уничтожим этих тварей. Это мудро. Я опущу барьер, который удерживает этих демонов. Ты и я должны победить. Так жизни тех, кто живет наверху, ничего не будут стоить, если нам это не удастся. Понятно. То есть он теперь пойдет за нами. Бегает он резво. Воин он неплохой. Ничего здесь интересного нет, поэтому идем смело туда вот, в этот проход. Сохраняемся. Наверное, я аргонянина оставлю здесь, друзья. Потому что у него почти закончились звездочки. И он сейчас полезет в рукопашную с этим вот кинжальщиком на паралич под иниевых атронахов. Мне это не нравится. Он может сдохнуть. Поэтому давайте-ка мы оставим его здесь. Что ты Я хочешь? думаю, что Редгард вполне справится. Идем. Вот он, первый атронах. Так. Блин. Я наложил на Айслипа, да, заключение? Да. Ну, к сожалению. А, вот оно как, да? Вот так это работает. Слушайте, ну мне это не нравится. Давайте-ка мы загрузимся. Все-таки. Так, этого я оставил? Нет, не оставил. Давайте оставим его. Еще раз пересохранимся. Как он быстро агрится. Теперь я точно наложил. Даже если он сдохнет, в принципе, если не от моей руки, то и хрен с ним. Так или иначе, он все равно здесь останется. Он за нами, конечно же, не пойдет. Поэтому чуть раньше, чуть позже. Так, великий камень, да? Да, 1200 и великий камень. Ну пусть будет, все равно нам нужно перезаряжать меч. Тут сразу двое. Второго, скорее всего, мы захватить не сможем. Хотя чем черт не шутит? Не успел, да? Или да, успел. Ценный ингредиент подбираем. Сохраняемся. Так, что тут у нас по здоровью? Я же не забрал у него, да? Колечко регенерации не забрал. Хорошо. Здоровье у него полное. Прекрасно. Может быть, мы сможем полечить, кстати, этого товарища. Ну-ка, давайте попробуем. Чтобы он хотя бы до конца дошел. Да, смотрите, у него здоровье-то. Покачаем магию. У него до хрена здоровья, кстати. Он нам не скажет, сколько. Ну, прямо до хрена. Давайте, наверное, используем более мощное заклинание. Заодно восстановление покачаем. Но я вижу, друзья, что у нас время эпизода-то подошло к концу. Как мне не нравятся такие вот вещи, когда посредине задания приходится прерываться. Но, блин, растягивать на час видео. Я сам такие продолжительные видосы не очень люблю. Поэтому, наверное, мы так с вами делать не будем. На этом прервемся на сегодня. Продолжим в следующем эпизоде. Спасибо за внимание. До новых встреч.